Встраиваемая микроволновая печь FBM R48 Ivory в ретро-дизайне с эмалированным фасадом, классического цвета слоновой кости и ручками управления из латуни. В ходе разработок новых приборов Fabiana Steel учитывает все более ускоряющийся темп жизни современного человека и его требования к технике. Легкое открывание дверцы электронной кнопкой. Простой и удобный в обращении механический таймер. Управлять микроволновой печью интуитивно легко. Благодаря двум механическим переключателям минимум действий, максимум эффективности и скорости. Быстрый и равномерный разогрев блюда обеспечивает инновационный принцип распределения микроволн внутри камеры. А удобство в уходе добавляют стенки из нержавеющей стали и отсутствие традиционной тарелки, благодаря чему керамическое дно камеры абсолютно ровное и легко моется. Полезный объем камеры — 22 литра. Выбор мощности распределен на 5 разных уровней, благодаря чему легко подобрать нужную мощность в зависимости от вашего блюда. Ручки управления доступны в двух разных исполнениях — античная латунь либо античная нержавеющая сталь. Ввиду последних тенденций дизайна интерьера и кухонного пространства, данная компактная встраиваемая СВЧ-печь отвечает тренду и гармонично дополняет уже существующую линию приборов в ретро-стиле от Fabiana Steel. Fabiana Steel. Функциональность, дизайн.